Привет. Здравствуйте. О чем беседуешь? Ну, разные темы. Какой собеседник? Бывает история, политика, да. война, вот, бывает э... охота рыбалка. Прекрасно. Не, вот эти три первые темы вполне подходят. Остальные. Ага, ну давайте обсудим. Давай, что ты хотел обсудить в, этой, в этих темах? А, вот в этих темах. Общем... Что тебя интересует, да? Ну, Есть теории, по истории. По истории, да, в первую что? очередь. Что по истории? По, по древней истории. Совсем по древней? Откуда... Ну сколько древней? Да. Ну а откуда взялась вообще Украина? Что это такое за государство? Так это не древняя история тогда. Ну я по древней. Нет, так э, Украина же уже позже древней. Древняя история это ж когда? Ты знаешь, до каких веков древняя история считается? Ну... Начало нынешнего века. Что нынешнего века? Какого нынешнего Начало, века? Начало. Да. Ну, допустим, 1250 год. Ну, так это не не древняя история. Это даже, ну, это даже уже не средневековье, это даже уже... Хорошо, ну давайте с этого года. Ну не важно, я понял, да, что ты просто не, не разбираешься, поэтому... Окей. Да, так, нет, конечно. Давай, с 1200 какого, что тебе надо с 1200 какого? Что ты ну, вообще-то Украина откуда такое начало взяла? Начало? Как это... Начало взяла с Киевской Руси, Украина взяла начало. Ну, она как-то называлась там... Ну, было, было условное название, ну, было название Русь, условное название сегодня называют, как бы, Киевская Русь, вот, э, это условное название, так. Ладно, давайте попроще, как государство? Как государство? Вот были Польша, была Швеция, была Россия, была там, блин, Да, Богдан, ваги, Богдан Хмельницкий, когда... Украинское государство, войско Запорожское называлось. Ага, в каком году? Ну, это Богдан Хмельницкий, я тебе год точно не, не вспомню. Ну, хорошо. И сколько она прошло? И как она называлась-то? Войско Запорожское, я же тебе сказал. А это, ну, Украину когда назвали Украиной? Нет, так название Украина уже было, с 11 века название Украина есть. Украина это название Нет. территории. А войска... ты имеешь в виду, чтобы в названии войска... государства было название Украины или что? Нет, вот вы сейчас сказали этого Гетмана, как его. Хмельницкий. Хмельницкий. А он как назывался? Это Я же сказал, этого... государство украинское называлось Войско Запорожское. Украинское государство называлось Войско Запорожское. А там упоминается Украина. Ну, это же государство украинское, да, украинцы. Украинцы там жили. Ой. Войско... войско запорожское Нет. состояло из украинцев. Блин, ну конкретнее, название государства можно назвать? Название государства войско запорожское. Так называлось государство. А Украина-то при, как, при, при каких делах? Так это на территории Украины было и состав был на. Украинцы. Терри... На какой территории Украины? На территории что Украины. Значит? А ну, что такое территория Украины? Что? Что такое территория Украины? Ну вот примерно, как современные границы Украины, посмотри. Примерно. Но ну, тогда были не такие границы. Они отличались в разное время, в разный период. Ну, какая, можешь посмотреть. Государство, войско... Запорожская да. на территории Украины. А что ну, значит территория Украины? В каком смысле, что значит территория Ну, блин, что такое Украина? Территория это, Украины. Это топоним. Знаешь, что такое топоним? Топоним. Территория Нет. Украины. Территория так называлась. Земля называлась Украина. Страна называлась Украина. Понимаешь? С -страна, страна. имеет да. И Страна имеет свое. Ну, как сказать, царя, короля. Это страна, это ты с государством путаешь. Государство и страна, разные а вещи. Стра а, стра а страна что такое? Страна это территория. Страна, территория. Да. Ну, этой территории кто-то должен править? Не обязательно. Почему? На, на этой территории могут быть разные государства. Несколько государств, например, может быть на этой Ого. территории. Ого, вот это новенькое. Как что то новенькое. Вот в Америке, например, Америка состоит из из разных государств, которые штаты это кажд, разное государство. Вот страна, ну, это понятно, страна понятно. Америка, там США, ну, вот, не страна. Не давайте об а, а Америке не вы. Ну так ты, ты, ты удивился, как это может быть? Я тебе объясняю. Вот, например, Россия тоже состоит из разных государств, независимых, ну, да. между прочим. Ну они а, они должны а, быть а, просто а, им не дают а, независимость, а, но они по, а? У каждого есть своя конституция в России. Ты в курсе вообще, что у вас у, каждого, у каждой страны Хорошо. есть своя конституция? А, у территор... Территор... Территория Россия, да? а территория называется Россия, да? Территория называется Россия, да. Понятно. А, а государство Украина называется вы... Российская Я Федерация. Больше, больше меня интересует украинская... Вот Запорожская сеть Но, была запорожская на территории. Украины. Была на территории Украины. Совершенно что значит верно. территория Украины? Вот, вот никак не еду. Так я что, только что, слушай, Но... масса примеров она... тебе привел. Она... Если никак не за, если, Зап... если Запорожская сеть, она должна быть на территории Запорожской Сечи. А что такое сеч? Ты знаешь, что такое сеч? Нет. Так а что тогда глупости говоришь? Ты сначала выясни, что ну... такое сеч. Сечь это, грубо говоря, на современном языке это поселение, в, во, военное поселение, можно так сказать. Ну, там территория Сечи есть большая территория, там жили и гражданские, скажем так, люди. А была Сечь, uh -huh. конкретно закрытая, допустим. Это как воинская часть, uh -huh. грубо говоря, на современный момент. Знаешь, как воинская часть во... и военный городок. Это все могло быть Спасибо, территория Виктор. Сечи. Понимаешь? Но это не Хорошо. город. Это, это не город и не страна, тем более. Понимаешь? Тем более не страна. Ну да, вот не вы государство. Говорили, про... мы, говорим, вы, мы говорим про Украину как государство. А вы сказали что это не государство. Мы говорим про Украину сейчас в разных, в, разных, э, в разных про государство, мы еще с тобой не говорили. Ты меня спрашиваешь про территорию, я тебе про территорию отвечаю. На территорию нет, Украины я была терри... Сечь. Вот. вот как раз я спросил про государство. Никак не про территорию. Государство я тебе ответил. Войско Запорожское называлось государство. Первое украинское государство. Только что сказал, только что не государство это. Ваши войско слова? Запорожское было государство. Постоянно это... тебе это твержу. Блин! Только что сказал, это не государство. Когда ну только ладно. что? Когда только что? Да Мы вот только что не говорили. Мы говорили, назад. Ну... Мы говорили про Запорожскую Сечь. Мы говорили про Запорожскую да. сеть Ой, извиняюсь тогда. А, видишь, ты сам путаешься, у тебя уже деменция, наверное, ты уже там, у тебя что-то проблемы какие-то. Таблеточек надо попить. А нормальных нет у вас американских таблеточек, да? А, а русские не работают таблеточки. Видишь, как проблема какая? Да. Сложно с вами. Ну, так, конечно, сложно, когда ты ничего не знаешь. Конечно, сложно-то. Ты да разобраться нет, не нагло... можешь. В трех соснах заблудился. Да зачем? Мало того, что я чуть-чуть знаю, а во-вторых, я хочу узнать, о вот, чем. Смотри, делать. ты очень чуть-чуть знаешь, я тебе пытаюсь объяснить, а ты все никак в толк не возьмешь. Давай еще раз попробуем. Давай попробуем за. Давайте попробуем. Давай. Когда создалось государство Украина, которое, я вот понимаю, ну, договорю да чуть-чуть: есть цари, есть короли. В Украине были какой-то там, как вы сказали, Гетман, допустим. Это, это не царь и не король. И, и территории у него определенно не было. Ну, а границы территории. Вот мне вопрос, как это понимать? И ты имеешь в виду, когда появилось государство с названием Украина. Именно это ты да. хочешь знать? В 17 ну, году появилось. Вот. В Ну вот. А до того, но оно называлось не Украина, называлось по-другому. Я же тебе уже сказал, войско Запорожское. Была еще э, были попытки там создания другого государства. Просто название ну, было другое, но это территория Украины да, все было. Понятно, территория там ясно. Я полностью согласен. Да, вот... государство-то может по-разному называться. Причем здесь название государства? Государства меняют да, свои названия, очень... они разные. Нет, тут так не должно быть. Как не Понимаете, должно быть? Что, у вас что... тоже государство меняло свои названия. Извините, у нас были цари, короли, императоры. И чё правильно, чё а, правило, а называлась не, не Россия, правильно, называлась то по-другому. Неважно кто они были, все равно. Так название это не меня... было Россия, название это не было Россия. Почему это не было? -то? Ну подожди, Иван Грозный, у него какое государство было? Как называлось? Русское государство. Нет, Московское. Нет, русская. Московская уже. Ну да, позже образовалась. Даже если я с тобой соглашусь, на русское государство это все равно не Россия. Хорошо. Это территория еще. А всё... этой... что значит ну, территория? Давай... Подожди, какие границы были у государства Ивана Грозного? Ну, Сибирь тишко, туда входила. Ну... Сибирь туда тишко. входила. Нет позже Киешка Русь по крайней мере вот Урал не мере входил входила. правда же <с Урал <с не входил Казань не входила до определенного это момента же... да, да пока да. он ее не взял а Астрахань там пока не взял тоже не входила правильно же да. были другие границы правильно. государства и тем более она не российская правильно? была а русская а точнее даже московская правильно ну вот правильно такая а, а, а при тут а почему у Украины должно быть по другому в Украине, потому что это было никогда никогда что, ни никогда, царей. Никогда. Ни... Я же опять же сказал, ни царей, ни королей у вас не было. Что значит, а зачем чуть, украинцам чуть, нужны чуть -чуть были? были цари? У них были гетманы, которого они выбирали, кстати говоря, демократическим путем. Были атаманы, да. которых украинцы выбирали. Это у вас был царь, да. батюшка, который вами владел, и делал с вами, что он ну... хотел. А украинцы э, испокон веков жили демократией, понимаешь? Молодцы, Они выбирали молодцы своих руководителей. украинцы. Но Конечно. дело в том, что у них не было территории. Не как было это не было? Как это не было? Если было, от не Черного была. моря, от Черного моря, до вашей Москвы, это все было их территорией. О, а Екатерина II, кто такая была? Так Екатерина II даже уже позже, что ж ты, э, хрен, с пальцем Понятно. Ну да. Конечно. Да, служится, э -э и. Запорожское казачество сдерживало все эти южные границы от нападов, от, от турков, от всех этих... Ну вот, опять же, я, если вы так упрямы в этой теме, ну, прям. назовите этих всех, кроме Хмельницкого, каких-либо... Ну вот, у нас я могу и царей назвать. Павел, подожди. Екатерина. Я договорюсь чуть-чуть. Очень, после. очень, это уже очень, очень много царей. У вас какие-нибудь есть нет, а, а подожди, подожди. А о а чем это говорит? Если у вас были цари, а в Украине не было царей, о чем это говорит? Это для чего? У вас не меня... было страны. У вас не было государства. Ну как это не было, если было? Ну как это было? Докажи. Я же тебе сказал, я тебе уже сказал. Э -э, Хмельницкий, войско Запорожское. Вот тебе государство. Всего нашу, Вот вы назвали. Да одного хоть 20, Хмельницкого, хоть одно. За, за, это... за, ну, за 500 что? лет. А до этого были другие, только не было государства. Кто? Да, оно входило в состав. Кто? Оно входило там в состав Польши. Или речи по Назовите Их и не речи... фамилии, имена. Ты слышишь? И конкретно. Ты слышишь, что я тебе говорю? На что это Но... влияет? Это ты о чем? Что ты хочешь выяснить, я не могу понять. Что ты хочешь выяснить этим всем? Я хочу выяснить, что Украина никогда не существовала. Ну как не существовала, если существовала все это время? Просто она входила в состав других государств какой-то период. Я вам сказал, руководители что? вашего государства какие-то. Ты, ты назовите... не понимаешь, да, что я тебе говорю? Ты не понимаешь, что я тебе говорю? Не, я не тебе объясняю. Украина, территория Украины в разный период времени входила в состав разных государств, в какой-то период времени какая-то часть Украины yeah. была независимым государством, в какой-то yeah. период не была, в какой-то период входила, тогда так было. Допустим, Польша с Литвой объединялись и создавали одно государство it's целое, it's... там Речь Посполитая, cool. понимаешь? Россия it's... тоже, it's... Россия не была Россией, тоже меняла свои границы, какие-то государства входили в ее состав, какие-то yeah. выходили. Какой-то она завоевывала, какой-то не завоевывала, границы менялись постоянно. Но от этого территория э, и люди, которые там жили, они оставались жить на этой территории, они назывались украинцами, yes. территория называлась Украиной, mm -hmm. понимаешь? Не во, не всех, во всех источниках она называлась Украина. Да. Да. Но, государ... Но государства не было. Не было, а я тебе что говорю, когда-то было, когда-то не было, на разных территориях Нет, было. Никогда, не было. <с никогда <с не было. Никогда не было. А, а что такое было государство Хмельницкого? Это что, по-твоему, было? Это государство. Государство. У него были правители, были, Да, я... Хмельницкий я... это были... был правитель, да. Хмельницкий ну... был правитель. Да. У, не... да, у него правительство было? Конечно, он же правитель. Ну, вы назовите их фамилии. Что? Так я же тебе сказал, Хмельни, ну слушай, ты, ты думаешь, я должен помнить это все? Я же не историк. Ты думаешь, да я нет. должен ну, все имена по там помнить, что ли? Поинтересуйтесь. Так слушай, поинтересуйся, мне зачем эти фамилии запоминать? Кто там был в правительстве? Кто да там нет, где был? Что да нет. А кто я был вот, в правительстве а я... у, у, Павла, у Павла у царя у вашего? Кто был в правительстве? У, Екатери... у Екатерины. У я Павла сказать. я тебя спросил. Был, у был не Патерин. у Павла, не надо мне у, у Екатерины. У Павла ты мне скажи, кто был в правительстве? У Павла не помню, у а у Екатерины. А А я должен помнить, а ты что не помнишь? А ты должен помнить. Да. Если он. А ты не помнишь, а я должен помнить. Вот а ты, был... а ты как понял. Объясняю. Деловой. У нас их очень много было, а у вас и что? единственный. единственный. Что, знаете, единственный у, а у много единственного было, надо было. помнить. Много было. И и Грушевский, кого там только не было. Слушай, знаешь, сколько было этих гетьманов, атаманов-то? Ты ж понятия а ты знаешь, не имеешь. Что Иди поинтересуйся. Просто царей у нас не было. Потому что демократия, понимаешь, демократия. Назывались гетьманами, а не царями. Хорошо. А кто такой Грушевский-то? Ты в курсе? Ой, блин, ну, ты насмешел. Я-то знаю, кто такой Ты гру... сейчас совсем уже... Я-то знаю, ты... кто такой Грушевский. Я уже Грушевский. понял, как ты знаешь. Слушай, уровень твоих знаний я уже понял. Иди давай ну, за, за по Тебе мере, уже гру... пора. Деменция Грушев... у тебя прогрессирует. Гру... Все, Грушевского... давай, давай, все. Сейчас ты мне будешь про Грушевского еще рассказывать. Я знаю, что вы там про Грушевского все знаете, все в курсе. А старые, а все, а все туда